Всем привет, друзья! Сегодня рыбалка с ночевкой. Сидим уже 40 минут. Вообще 3 закидушки поставили, вообще не клюет. Рыба плещется. Сегодня у нас дровишек заготовили на ночевку. Там тоже кто-то с костром уже ночует. Ни одной поклевки, не знаю, что-то какое-то место тут. Какая-то пена течет вообще. По реке-то плывет. Тепло, хорошо. Комары только кусают. Рыба плещется вообще. Постоянно не клюет. Странно. На червя, на опарыш. Ждем поклевок, зараза. Что-то почему не клюет? Странно, даже мелочи нет. Видимо, из-за подъема воды. Был подъем воды у нас 30 сантиметров. Где-то поднялась. Ну, может 40. Ждем поклевок. Жук проешь. Ничего не клюет. Сколько уже прошло-то времени? Костерчик. Два часа, рассвет. Рыба плещется. Одну сапину только поймали. Блин, комары нас все сожрали. Будем выдвигаться, наверное, ближе к дому. Не клюет, зараза. Речка вся зарастает. Вообще жесть просто. Там уже целые деревья растут. Мы ждем еще немножко рассвета. Не будет клевать, поедем домой. Класс. Погодка классная. Птички поют. Всем удачи. Пока. Удачных рыбалок. До встречи.